Та работа, которая выполнена, это лишь первый этап. До конца года, с тем, чтобы не прерывать занятия, мы проведем полностью реконструкцию, которая позволит заменить все то, что устарело. Спасибо. Дорогу отдельно благодарность. Ощутили, да? У нас все мужья воодушевленные теперь ездят. Как настроение? Играем, побеждаем. Молодцы. Площадка уже действует. Автобусы вам позволят ребятишек возить в Саратов. Дорогу отремонтировали. Вот сейчас обсуждали, мы выберем порядка 5 километров, если успеем, в этом году, где больше всего нагрузка на тротуары и на дороги. Где жилые дома, где объекты соцсферы. Вот. У нас вот здесь получается дорога к садику, там Да, центральная да. дорога к школе. Ну, вот давайте мы, если у нас получится, в этом году треть отремонтируем и дорог, и тротуаров.